Всем привет! Toyota Venza 2023 года предназначена для тех, кто предпочитает, чтобы их кроссовер был более изысканным и роскошным. Venza имеет изысканный внешний вид и роскошный интерьер с выдающимися технологиями. Однако, механически Venza почти идентична RAV4 Hybrid. В 2023 модельном году стандартный набор технологий помощи водителю в безопасности дополнен улучшенным обнаружением транспортных средств, пешеходов, велосипедистов и добавлена помощь при экстренном рулевом управлении. Venza поставляется с новейшей информационно-развлекательной системой Toyota во всех комплектациях. XLE получает стандартный 12,3-дюймовый сенсорный экран. Появились новые USB-порты, модернизированная беспроводная зарядная панель и дополнительное стандартное оборудование в комплектации Limited. Проекционный дисплей, пассажирское сиденье с регулировкой по 8 параметрам и датчик дождя. Наконец появилась новая комплектация Nightshade Edition, которая добавляет много черной отделки, 19-е глянцево-черные колеса и светодиодные противотуманные фары. Подобно внешнему стилю, дизайн интерьера является ключевой областью, в которой он отличается от RAV4. Вместо блочного внедорожного вида Venza отличается острым современным и стильным интерьером, возможно, входит на территорию Lexus в максимальной комплектации. Отличительные цветовые схемы, контрастная строчка на приборной панели и сиденьях и великолепные технологии помогают объединить дизайн. Однако функционально XLE Limited уступает LE. Как в средней, так и в максимальной комплектации есть сенсорные элементы управления аудиосистемой и климатической системой, которые трудно идентифицировать и использовать во время вождения. Базовый LE использует физические кнопки, которыми намного проще пользоваться. Большой экран на приборной панели является центральным элементом интерьера. На LE он измеряется в 8 дюймов, на XLE Limited получает 12,3-дюймовый блок. В 2023 году они используют новейшее информационно-развлекательное программное обеспечение Toyota и по-прежнему работают со стандартными Apple CarPlay и Android Auto. В приборной панели есть дополнительный дисплей размером 4,2 дюйма в LE и 7 дюймов в остальных комплектациях. В целом, технические предложения соответствуют требованиям конкурентов. В результате выбора стиля над утилитарностью у Venza значительно меньше багажное пространство – 815 литров за вторым рядом, чем у RAV4 – 1060 литров. Несмотря на то, что в целом Venza на 145 мм длиннее. Пространство для ног задних пассажиров 960 мм. К счастью, линия крыши не мешает пространству над головой на заднем сидении настолько, чтобы доставлять неудобства. Более серьезной проблемой является опциональная панорамная крыша Stargaze, которая уменьшает пространство над головой сзади на значительные 53 мм. У Venza нет рейлингов на крыше, есть точки крепления, но они не так удобны, как те, что вы найдете в различных комплектациях RAV4. Venza с 2021 года доступна только в виде гибрида. Это почти прямой аналог RAV4 Hybrid, с основными отличиями в химическом составе аккумуляторной батареи, более дорогой литий-ионный вместо никель-металл-гидридного и окончательной настройки. Venza оснащается 2,5-литровым 4-цилиндровым двигателем с 3 электродвигателями, один из которых приводит в движение заднюю ось, эффективно обеспечивая стандартный полный привод. Общая мощность системы составляет 219 лошадиных сил, что довольно мало для кроссовера среднего размера. Расход топлива почти идентичен RAV4, а это означает, что Venza демонстрирует отличный расход для автомобиля такого размера, который полностью уничтожает своих негибридных конкурентов Kia Sorento и Hyundai Santa Fe. Расход топлива 5,9 литра по городу, 6,4 литра трасса и 6 литров комбинированный. Venza, возможно, и выглядит как спортивный кроссовер, но управление не вызывает никаких эмоций. Toyota не представляет оценку скорости от 0 до сотни, но RAV4 Hybrid разгоняется за 7,8 секунды. Так как Venza примерно на 59 кг тяжелее, разгон должен быть еще медленнее. Venza работает на том же варианте корпоративной платформы Toyota и даже разделяет колесную базу RAV4. Не очень хорошие дороги и выбоины превосходно впитываются, а движение по трассе тихое и комфортное. Задний электродвигатель отлично справляется с задачей предотвращения перегрузки передних колес, но это не полноприводная система, ориентированная на производительность. Если вы ищете более интересное управление в линейке Toyota, RAV4 Hybrid XSE и новый подключаемый гибрид RAV4 Prime справятся с этой задачей намного лучше. Хоть мы и знаем, как модернизировали Venza к 2023 модельному году, на момент создания видео цены еще не объявлены.
Цены почти наверняка поднимутся по сравнению с 2022 годом, но я не думаю, что это будет намного больше, чем на пару сотен долларов. Для справки, цены на 2022 модельный год были LE 34 455 долларов, XLE 37 990 долларов и Limited 41 945 долларов. Цена новой версии Nightshade Edition будет находиться между XLE и Limited. Какую комплектацию выбрать? Достаточное оборудование базовой модели и физическое управление может заставить серьезно подумать о том, чтобы остановить выбор. Но трудно поспорить с имитацией кожаной обивки XLE по сравнению с тканью, подогревом сидений, модернизированными материалами интерьера и новым большим сенсорным экраном. Но вероятно лучше не выбирать Limited, потому что как только вы преодолеете порог в 40 тысяч долларов, кажется, что механически связанный гибрид Lexus NX 350H будет лучшим выбором. Toyota предлагает полный набор систем помощи водителя стандартными. К ним относятся автоматическое экстренное торможение с обнаружением пешеходов-велосипедистов, помощь при экстренном рулевом управлении, предупреждение о выходе из полосы движения и помощь в поддержании полосы движения, адаптивный круиз-контроль, предупреждение о слепых зонах и заднем перекрестном движении, автоматический дальний свет и распознавание дорожных знаков, датчики парковки и автоматическое торможение задним ходом входят в стандартную комплектацию каждой модели Venza. Venza имеет 5 звезд из 5 в краш-тесте за общую защиту от столкновений, 4 звезды за переднюю защиту и 5 звезд за боковую защиту. Что ж, у него определенно высокая цена, так как его базовый LE начинается с 30 тысяч, а топовая модель Limited стоит 40 тысяч долларов. Однако он более роскошный и, несмотря на свой компактный размер, имеет более престижный внешний вид, характерный для некоторых кроссоверов среднего размера, таких как Chevy Blazer, Hyundai Santa Fe и Kia Sorento. Таким образом, вы можете рассматривать Venza как более эффективную альтернативу им или как более роскошную и изысканную альтернативу RAV4 Hybrid и другим компактным кроссоверам. Спасибо за просмотр. Всем удачи!